Все прутики позагаживали вы кашами и паштетами. Лазим, мы лазим. Черный красивый, вот кругленькая уже мордочка, да? Кругленькая мордочка. А вы что творите? Что вы творите? О боже, вы друг друга замучаете. Вы друг друга просто замучаете. Да, замучаете. О боже мой. Злючки. Да, злючки. Да, мамины, зайки мамины. Не балуйтесь. Кузентики. Что там у вас? Что, зацепился? Ну, отцепи коготочек. Ну, что ж ты сам не можешь? Опять бардак понаделывали, да? Давай. Что, зацепился коготком? Отцепляй. Ну что, мои красавцы? Красавчики мамины. Да. Давайте. Покажитесь мне. Покажитесь маме. Вот этот сильно облез. Он прям сильно. Так, а ну прекратите. Накажу сейчас. Вот этот сильно прям по всему этому вон облез. И головочка, масечка сильно облезла. Этот вроде бы ничего такой. Немножечко он только тут. Головка вроде уже заросла и за ушками. Ну и малый тоже так не сильно. Головка за ушками и бочок чуть-чуть. Блок надо еще протравить. И ты, мои хорошие, ты, конечно, плешивенький, капец плешивенький.